Михаил Николаевич, к сожалению, неутешительные новости. После разговора Трампа с Путиным, однозначно вы знаете, Кремль атаковал украинские мирные города, и в частности центром этой атаки был город Киев. Огромное количество беспилотников и баллистических и кроватных ракет было запущено, и ужасные последствия всего этого пока на данный момент обошлось без жертв, но очень большое количество разрушенной инфраструктуры, а также пострадавших людей и вообще вот Киев горел, если вы видели эти кадры, вот везде во всех буквально районах. Это совпадение, что после разговора сразу же атака или нет? Да, я приношу свои тоже, сказать, сожаления тому, что происходит. Безусловно, я видел, конечно, эти кадры, значит, и какое-то безумное количество, значит, больше 500 разных летательных аппаратов значит, да, поражало, значит, да, ну, большинство из них были, слава богу, значит, поражены, сбиты, но тем не менее, тем не менее, много раненых, да, больше 20 человек по-моему да. А, да, безусловно, это, конечно, такой, такой демонстративный цинизм, который, который Путин демонстрирует сразу после разговора с Трампом, значит, да, Трамп сказал. Сказал, что никого прогресса не достигнута, значит, да, и Путин по-прежнему не хочет, не хочет мира, не хочет восстановить войну, и Путин подтверждает, подтверждает это. И видите, уже даже, значит, с этим издевательством, а я других слов уже не нахожу, просто Путин издевается над Трампом, Но об этом уже не только, значит, мы, его критики, значит, Путина об этом говорим, об этом говорят уже друзья Трампа в его республиканской партии уже советуют ему пересмотреть отношения, хватит заигрывать с Путиным. Порой он даже не просто заигрывает, а встает просто на его позиции. Например, последнее решение о прекращении поставок ракет к системам «Патриот», безусловно, это, это, играет на руку. И Путин это демонстрирует сегодняшним, вчерашним, позавчерашним и так далее, всеми этими воздушными ударами, он демонстрирует, что да, я, Путин, понимаю, что ПВО Украина ослаблена, этим нужно воспользоваться. И разрушать гражданскую инфраструктуру, фактически царить или за, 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 так сказать, внедрять в умы, в умы, украинцев значит, некую панику и деморализовать их. Значит, да. Конечно, это вот такая тактика КГБшного менталитета, извращенное мировоззрение. Он этим вот руководствуется и проводит жизнь. К сожалению, это то, что мы имеем. И при этом Трамп, что говорит, я разочарован разговором с Путиным. Трамп, Путин сказал, что он останавливаться не намерен, и это плохо. Ну и что дальше? Вот вопрос, да, вот и что дальше? Как бы Соединенные Штаты Америки, ну Трамп, да, вот его администрация, они показывают, какие они великие или нет? Ну я скажу вам честно, что я разочарован в этом давно. и я... Об этом говорю все полгода, что Трамп не примет никаких таких решений. И к этому все это приходит. Главное, чтобы он не встал на сторону Путина. Это мой самый ужасный сценарий, который мы с вами в том числе обсуждали. Значит, да, как будто бы этого нет. Но то, что он не делает ничего и фактически вводит в заблуждение всех остальных союзников, это так. Но мне кажется, что европейцы вот после последних встреч, по крайней мере, после встречи «семерки» в Канаде и после саммита в Гааге, саммита на НАТО, по-моему, уже все европейцы осознали. Но вопрос в том, что они быстро не могут принять решение, которые заместят полностью всю помощь США. Я думаю, что и Украине и европейцам нужно рассчитывать теперь только на себя, на европейские поставки, на собственное производство, на консолидацию собственных сил. Я не думаю, что Трамп примет Принципиальных решений. Я, конечно, могу ошибиться. Я также не верил, что он несет удары по Ирану, он это сделал. Правда, там другая ситуация, ему ничего не надо было особо так сказать, предпринимать, поскольку это хотел Израиль всю эту войну начал Израиль. Просто были дополнительные просто удары тех тяжелых бомбардировщиков. Я не верил, что на это пойдет Трамп. Но, может быть, я сейчас ошибаюсь, может быть, все-таки он разозлится и э, покажет свой характер и примет решение об, не только о приостановке, а об увеличении помощи Украине. Но мне это с трудом верится. Хочется верить в такое развитие ситуации, но думаю, что это не произойдет. Поэтому э, мое понимание ситуации, что Украина должна, собственное производство, Украина должна с европейцами консолидироваться больше. Европейцы должны осознать и больше помогать Украине сейчас, чтобы плавно, ну, плавно, это уже очень быстро плавно замещать падающую американскую помощь. То есть, получается, доводы и призывы уже друзей Трампа, они также на него не действуют, когда они говорят пересмотри свою стратегию в отношении РФ. Ну, Трамп же зависит да. от рейтинга, Михаил Павлович, все равно там... Трамп зависит, конечно, от республиканского большинства а в Конгрессе, безусловно, значит, он с ними, с ними играет, и они... Ну, он удачно играет на струнах партийной дисциплины или партийного желания не ссориться внутри партии, Предстоять, особенно в преддверии предстоящих через там, уже почти год, через год промежуточных выборов в Конгрессе. Безусловно, и они не, скажем, соглашаясь с политикой Трампа по многим направлениям, включая по Украине, тем не менее не позволяют себе значит, выносить ссоры из избы, что называется. Поэтому вот это вот единство, партийное единство, оно перебарщивает значит, в осознание здравого смысла то что, то, что делает Трамп, и особенно вот это решение, которое, конечно, возмутило всех остановить помощь. То, что только что Зеленский просил дайте на больше патриотов, а он не только не дает больше патриотов, но еще и к существующим прекратил поставки, поставки ракет. То есть фактически ослабляет, осознавая это, ослабляет возможность Украины защищать гражданское население и инфраструктуру. Это очень ужасно. Это никакое не решение, что там на складах мало чего-то осталось. Это чисто политическое решение. И я вижу, рассматриваю это дело как очередное давление на Украину. К сожалению, это так. Поэтому я не рекомендую строить надежды на то, что с Трампом можно будет в ближайшее время о чем-то договориться. Получается, в разговоре с Владимиром Зеленским, который планируется, как сказал сам Трамп, Трамп будет тогда давить или как бы вы смоделировали разговор учитывая сегодняшний? Ну, мне кажется, что это будет такой немножко пустой разговор, значит, раз Трамп выслушает, безусловно, все пожелания и просьбы со стороны украинского руководителя, значит, да, но я не думаю, что будут какие-то решения. Но я не думаю, что он будет жестко что-то такое давить, поскольку но он ведет более если можно сказать, тонкую политику давления, значит, в прямой этого говорить не будет, значит, но его фразы, которые он вечно говорит, что у вас карт нет никаких и так далее, я думаю, что по кругу это будет говориться, такие вещи, значит, фактически, да, не, не явно, но давая понять, что, значит, вот нужно уступать, нужно уступать Путину, то есть фактически начинать признавать какие-то условия капитуляции, значит, я это только так вижу. Хочу ошибиться, хочу верить в то, что я ошибаюсь, но сегодня... Ситуация выглядит, на мой взгляд, именно так, к сожалению. А карта есть у Украины? В Козыре? Украина... Четыре операцию Украины... Паутина, которую они Нет, карты есть вместе с европейцами, есть карты, конечно. конечно среди них могут появиться и козыря, значит, но это нужно вот это единство. Я, так сказать, очень большим, сказать, вниманием и считаю очень важным, большим вниманием прочитал и считаю очень важным документы документы саммита НАТО в Гааге, там, где, ну, прямым текстом написано, что Украина будет, будет поддержана на систематической основе, и более того, это будет учитываться повышение тех расходов, которые согласованы до уровня 5% ВВП, это означает, что будет плановые со стороны стран, членов НАТО, будут плановые, плановые подсчеты и плановые, скажем, расходы на помощь Украине будут при составлении проектов бюджета, все министры обороны будут учитывать потребности Украины, которые не могут закрыть своими поставками, своей помощью, это уже, так сказать, плановый подход. Это означает, что Украина уже как бы не член НАТО, но уже рядом вот, и все члены НАТО уже относятся к Украине как к своей собственной, как к собственному члену, помогая тем самым, не просто принимая, так сказать, эпизодические решения, значит, выделить столько, а через там, полгода выделить столько, а уже заранее, на плановый бюджетный год уже, уже фактически фондируя будущие поставки. Это важная вещь. Но все это происходит медленно. Украине нужна защита сегодня. В этом проблема. И в этом проблема, которую создает Трамп решением по приостановке поставок. Но можно ли утверждать о том, что европейцы не допустят именно обвала фронта, потому что на фоне этих сообщений о а приостановке помощи уже такие, знаете, из-за иконами списала о том, что все, все, все пропало, обвал фронта в ближайшее время наступит. Ну, я не военный эксперт, я не знаю реальную ситуацию на фронте, но мне кажется, что европейцы и их военные эксперты вместе с украинскими военными экспертами это все осознают. И я думаю, что, конечно, никто не заинтересован, чтобы был обвал фронта и вообще дальнейшее какое-то массированное продвижение путинских войск. Конечно. Поэтому я считаю, что будут предприняты меры по сдерживанию. Сейчас я вижу, что проблемы с ПВО, но, по-моему, линия фронта, так сказать, с трудом, большими, так сказать, усилиями украинской армии, по-моему, линия фронта удерживается. Я думаю, что европейцы, безусловно, это учитывают и, не зная реальной ситуации по поставкам значит, различной амуниции значит, и техники, но думаю, что это, безусловно, учитывается. Это не просто, так сказать, откуда там информация свалилась с неба, и вдруг что а начали ее рассматривать. Это все предсказуемые вещи были, я думаю, что это все, все учтено уже. Михаил Михайлович, получается, что теперь мы можем вспоминать более положительно, скажем так, русле президента Байдена. Тогда мы его ругали за то, что все это так долго тянется и не дают нам именно достаточного количества а не для обороны, а именно для победы Украины. А Пришел Трамп, да, и мы видим совершенно противоположные, ну, противоположные какие-то действия. Все надеялись, что что-то изменится, и вся его в принципе риторика была основана на том, что Байден плохой. Если бы не Байден вообще, если бы я был президентом, война бы не началась. А получается, это все рухнуло. Не, ну это можно, это вот разговоры не не, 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 учитывать, даже же так бала-бала, выборы, значит, если бы я не был бы, не был бы и так далее, так далее, значит, вопрос не в этом. Началась бы, конечно, война при, и так и сяк. Вопрос в другом, значит, что Байден, и он в конце в своей последней речи признал это, что он не хотел победы Украины. Он давал столько оружия, столько амуниции для того, чтобы Украина выживала, то есть фактически вела войну. Он боялся, и он это признал, он боялся, что может очень близко ситуация подойти к ядерной, к ядерной войне. Он, он был плодом путин, путинских угроз, и он верил в эти угрозы. Вы помните, в течение этих лет Путин там примерно два раза в год так сказать, угрожал применением ядерного оружия. И Байден очень этого, очень этого боялся. Также этого боялся канцлер Шольц. Две ведущих страны, которые обеспечили большинство поставок, значит, они как раз боялись именно путинских угроз. Путин это понимал и продолжал это делать. Трамп ведет совершенно по-другому. Он вообще непонятно, что он хочет. Он хочет просто перемирие, он хочет Нобелевскую премию. Он не рассматривает долгосрочные вещи, как остановить войну э, и как, как, сделать мирные соглашения, которые было бы справедливо. У него, так сказать, цель, как я ее вижу, и он ее постоянно говорит, я хочу прекратить, я, Трамп, хочу прекратить, значит, убийство людей, там гибнут каждый день сотни людей. Но он прав, что надо прекратить. Но это как первый шаг, как первый шаг это обязательный шаг к началу полумасштабных переговоров, которые могут длиться месяцами для достижения мирного соглашения. Но пока он ничего не делает для того, чтобы принудить Путина, он объявил, призвал к, к безусловному перемирию. Украина согласилась, вся Европа это поддержала, Путин отверг и отвергает каждый день. Более того, агрессивность ударов авиационных мы видим растет с каждым днем. Он фактически издевается, вводит за нос Трампа. Значит, поэтому поэтому э, я э, не имел веры в то, что э, американский президент может принять такие очень важные решения по увеличению помощи Украине. А сейчас я по-прежнему э, считаю, что все идет в сторону, на, на, наоборот, такого спустить на тормозах и ну, фактически так сказать, бросить Украину. Поэтому здесь э, я еще раз подчеркиваю. Я не вижу другого, другого способа, как в Европе взять всю ситуацию в свои руки и лидировать в помощи Украине и в, в, планировании, как завершать войну. Дай бог. Получается, тогда и ожесточение санкционной политики ожидать также не стоит, учитывая также ранее решение Трампа снять санкции с Сирии, в Сирии и тут там в перечень попали также и российские учреждения, да, банки, с которых также, получается, сняли санкции. Но э, я думаю, что да, Сирия здесь не совсем причем, да, но тем не менее можно ее, пример это все как-то использовать. Да. Но, безусловно, то, что он отказался поддержать предложение Евросоюза о пересмотре потолка цен на нефть с 60 долларов за баррель до 45, э, отказался это делать. Без участия США это бессмысленная вещь, это означает главный инструмент давления на Путина, то есть сокращение доходов, его бюджета, которым он финансирует войну, главный этот инструмент, он не будет работать. Поэтому есть другая значит, вещь, общая цена на нефть низкая, опускается в 60, значит, российская нефть в 50, это проблема. Но уже бюджет пересмотрен, и уже там сокращаются расходы, и уже под эту ситуацию путинская власть уже подстраивается. Поэтому это для них удар, но это не приведет к, к завершению войны. Это не тот удар, который заставил бы Путина вести переговоры. Нужен, нужны большие усилия. Трамп от них отказывается. И поэтому пакеты, которые рассматривает Евросоюз, без участия или аналогичных мер страны США, они не приведут к никакому ну, так сказать, значимому результату по, по давлению на Путина. Поэтому, хотим мы или нет, значит, но ситуация такая. Вот так сложился мир, так он устроился, что США самая большая экономическая держава, и в НАТО, и в вопросах вооружения играет, и в вопросах энергетики играет ведущую роль. Они всегда были стабилизатором цены, мировой цены на нефть. И по-прежнему сейчас этот закон, который там называют beautiful, там, большой beautiful закон, значит, там, да, то, что Трамп такими словечками любит называть, значит, да, такими смешными даже. Да, он тоже там связан, связан с энергетикой. Там всех критикуют, или многие критикуют, что не в ту сторону, там, но тем не менее, смысл в том, чтобы поднять, поднять, увеличить влияние Америки в энергетической сфере. Да, Америка была влиятельной и была, как я сказал, стабилизатором. Трамп хочет еще это усилить. Получится ли, нет, вопрос другой. Но смысл в этом, что без Америки сегодня настроить ситуацию и помощи, действенной помощи Украине, к сожалению, не получается. Но надежда есть, что европейцы предпримут какие-то экстраординарные меры вместе с Украиной. Михаил Михайлович, на этом фоне Китай заявил ЕС, что не допустит поражения России в войне против Украины, иначе в противном случае Соединенные Штаты Америки переключат внимание как раз на Китай. Это неофициальная информация, это слив, да, который публикует СМИ по результатам якобы встречи и разговора ад из Кая Калас, где она также говорила о том, что будут введены санкции против китайских банков. Так все же ранее, скажем так, Китай ну, говорил о том, что они являются стороной конфликта. Если э, было действительно такое заявление, можно ли тогда утверждать, что это такой некий также ультиматум европейцам и Соединенным Штатам Америки? Ну, я не удивлюсь, что такой разговор может, быть, мог бы быть, значит, может быть, так сказать, более мягкой форме. В такой. Я об этом тоже неоднократно говорю, что Китай не хочет порабощения Украина, но Китай не хочет проигрыша порабощения, так сказать, проигрыша для Путина. Китай заинтересован в слабой России. Путин – это слабая Россия. И Китай наслаждается, берет все те преимущества, которые представляет ему слабая путинская Россия. Это низкие цены по энергоресурсам, там, путинские власти выпрашивают у Китая все, так сказать, на коленях там выпрашивают дайте то, дайте все и так далее, и так далее. Им нравится это, их такая инфильтрация такая плавная, значит, в российскую экономику. И даже люди тоже на Дальнем Востоке, там много китайцев тоже живут, постоянной основе. Значит, для них это выгодно, это их такие столетние планы. Они же считают, что вся Сибирь, весь Дальний Восток и все китайские, китайские, значит, владения они даже карты такие рисуют. Поэтому это меня не удивляет. Поэтому, поэтому угрожать, конечно, я думаю, что они не угрожают, но дают понять, что вот так они хотят. Да? Хотят, чтобы вот какой-то получился мир, но Путин остался, значит, чтобы Россия вот так была пацанцами этими слабыми, значит, да, чтобы Россия слабела, и он, Путин будет, Трампу, Китай будет Будет, будет использовать эту ситуацию. Поэтому это неудивительно, но ну, если так появилось такое подтверждение, но ну, вот это вот. Ну, для меня это очевидная вещь. Да, опровержения с китайской стороны не было, поэтому можно рассматривать это как заявление некое. Вместе тогда означает ли тогда, что китайская военная машина может тогда работать на, вой... на РФ, в войне в Украине. Я думаю, что нет. Китай этого избегает пытаются демонстрировать, что они занимают нейтральную позицию, значит, только экономическое сотрудничество с Россией, как с соседом, и все. Поэтому я не думаю, что они будут, как в Северной Корее, там, поставлять, поставлять э, снаряды или какую-то технику. Думаю, что до этого не дойдет, значит, э, но, тем не менее, вот, они будут балансировать, будут пытаться и все время говорить, мы за мир и так далее, значит, они действительно за мир. Чтобы остановилась война просто сейчас, и заморожен конфликт был, чтобы Путин оставался слабым, Война прекратилась, я не скажу, не скажу, что они заинтересованы в войне, нет. Они действительно хотят остановить. Они хотят, чтобы заморозили, чтобы была вот Украина такая ослабленная, а еще лучше, в обедении, чтобы была ослабленная Россия. Поэтому они будут потом стремиться, может быть, даже и в Украину на таком замороженном конфликте что-то еще и инвестировать. В Россию ничего не инвестируют, кстати. Говоря об экономическом сотрудничестве, ничего не инвестируют там в ну, основном торговля идет значит, в одну и в другую сторону. Поэтому, поэтому китайская позиция более-менее понятна. Значит, они заинтересованы в такой подвешенной ситуации. Вы уже упомянули о том, что Путин намерен сократить военные, военные средства на оборону да, в бюджете. И он говорил о том, что больше 6% от ВВП это очень много. И примечательно, что это все прозвучало на фоне снова-таки саммита НАТО и 5%, да, вот, которые альянс намерен тратить на оборону. Вот. Так, это про реальные планы Путина. Как да это все-таки? ничего не получилось. Сказал. Вы ничего. сказали, в принципе, что все равно... Евгения, никакого сокращения военных расходов не будет со стороны России. Это все бала-бала. Это все мы слышали много раз, и поэтому не нужно к этому относиться серьезно. Даже если закончится активная, активная война все равно военная промышленность России будет работать в этом режиме. И на этом форуме в Питерском, где Путин выступал, он как раз после дал понять, что он говорит, давайте уже несите из гражданских сферы значит, технологические разработки в военную сферу. Не делите военную промышленность на гражданскую. Все это у нас одно. Он не собирается ничего, ничего уменьшать, ничего сокращать. Поэтому, поэтому европейцы боятся, что следующие следующие, так сказать, цели могут быть помимо Украины и другие страны и правильно бояться. Поэтому Украина сегодня с помощью Европы защищает, в том числе, все национальные интересы национальные интересы любой европейской страны. И они это прекрасно понимают, ну как мы прекрасно. Только что -то осознали это. прекрасно. Теперь я, мы, я просто вижу из заявлений лидеров европейских стран, что все в принципе это осознали, что это вопрос национальной безопасности каждой из европейских стран. Поэтому помощь Украине, так и объявлено политически, что это будет большая и так далее, и так далее, учитываться будет на этих расходах 5%, которые должны вырасти к 1935 году до 5% ВВП. Значит, но ну, сейчас это вопрос долгосрочного планирования. Украина воюет сегодня. Поэтому я почему говорю, что я озабочен тем, что принять быстрое решение о выделении денег сегодня, это сложно, нежели чем сделать план на там, 10 лет. Поэтому, поэтому нужны так сказать, срочные, необычные решения сегодня европейских лидеров. Конфликт между РФ и Азербайджаном. Как вы считаете, он уже себя как бы начинает истекать, или тем не менее, все-таки предложение можно ожидать, учитывая, что в Турции заявили о том, что готовы разместить свою военную базу. Это, по факту, военная база НАТО вблизи границы. Но я так сказать, считаю, что этот конфликт никуда не делся и не, не денется, но так и будет таким тлеющим, так как было после того, как сбит был самолет азербайджанский над, над Грозным. Значит, не от Грозного он был пострелян, упал в другом месте, но не имеет значения, там он был пострелян. Да, и поэтому это, это все и сегодняшние, вчерашние все эти происшествия в Екатеринбурге и последующие заявления, все это никуда не денется. Этот конфликт будет так тлеть. Что касается Турции, ну да, военная база будет, она не будет натовской, это не надо рассматривать в этом контексте. Это будет чисто турецкая, они играют в свою игру, значит, да. Поэтому, поэтому они, безусловно, это укрепляют. А Азербайджан на это рассчитывает, безусловно, и поэтому он поднимает голос и вопреки или, так сказать, к удивлению российских пропагандистов, ведет себя так вот настойчиво и последовательно в критике российской власти, что неожиданно было для всех пропагандистов, да, поскольку там альянс, такой глубокий альянс с турками, да, Турецкая военная машина будет это демонстрировать. Они там уже проводят совместные учения, и они это демонстрируют, и решение открытия и создания базы, значит, все в эту сторону. Путин потерял влияние везде да, на, на, на Закавказе. Все три страны, ну там, Грузия там что-то такое, там непонятно, сейчас они там притихли, значит, да. я тоже думаю, что они не сильно хотят быть под путинским влиянием, они хотят то, свою там строить, значит, пускай не демократическую, или, там, квазидемократическую, но свою кон конструкцию. Но влияние Путина утрачено в Армении и в Азербайджане. Просто за патриоты чуть ли не говорят, что нужно начать новую СВО в Азербайджане, и что и так это Эрдогана Путин боится. Я, Евгений, пропустил, вы зависли. Да, да, Я да. Слышу, Я прошу вас. прощения. Михаил Михайлович, имеется в виду, что z э, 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 патриотники там вообще говорили о том, что нужно начать э, чуть ли не новое СВО да, на территории Азербайджана. А и, э, и э, Захарова тем временем говорит о стратегическом сою союзничестве между Азербайджаном и миром. Так это про шаг назад. И когда мы говорим о роли все-таки Турции и самого Эрдогана, Путин его боится, как вы считаете? Потому что вы видели, как э, сбивали самолеты да, российские. Понятно. Но ну, первое, что, безусловно, сначала Z-патриоты, как вы их называете, значит, правильно, значит, да, они, они, раскрыли, так сказать, все двери для, для грубейшей, грубейшей, критики, значит, хамства и так далее, значит, да. Но тут же из Кремля поступила команда, значит, и Захарова исполнила, значит, да, смягчить чтобы не, не раздувать конфликт на месте, значит, да. поэтому это такие примирительные заявления мы услышали значит, да, о стратегическом партнерстве и так далее и так далее все это все эти, все эти слова и болтовня мы слышали много раз значит, да. но безусловно Путин Турцию, Турцию боится он понимает он знает Эрдогана Эрдоган такой же как он решительный человек, но у него внутри в голове идеология. Если Путин просто про деньги и про власть удержания, Эрдоган не только про удержание власти, но у него еще есть там какая-то какая, -то, какая -то линия идеологическая. Значит, да. и он решительный mm -hmm. человек. И поэтому он понимает, что с Эрдоганом шутить очень опасно. И поэтому значит, озабоченность по поводу Азербайджана, безусловно, она присутствует. И влияние, растущее влияние Турции вообще в этом регионе. Да, я поэтому и подчеркиваю, что Кремль во главе с Путиным потеряли влияние, и это влияние замещено теперь влиянием Турции. Это уже факт состоявшийся. И уже, видите, Армения начинает, проявляет желание дружить с Турцией. Своим, так сказать, постоянным оппонентом на протяжении там, 100 лет, значит, там, да? значит, теперь наступила пора сближения. Поэтому это явная демонстрация или явное изменение, мы видим явное изменение ситуации и сказать, влияние Турции в этом регионе.